мощное развитие получили латышские неонацистские движения. Их открыто поддерживали власти. Например, на государственном уровне стали отмечать День памяти латышских легионеров войск Waffen-СС. Латышские националисты во власти пытались морально сломить, а потом ассимилировать русское население. Ради этого они стали разрушать русские духовные ценности, запрещать традиционную для русских символику. Особый удар было решено нанести по образованию. Сначала на русском запретили преподавание в государственных вузах. Затем